У нас какой сегодняшнее число? 2. Это значит, что у нас месяц, уже другой месяц. Месяц славы прошел. Теперь какой месяц? Месяц чего? Призвание. Поэтому я хочу проповедовать об этом. Что вы призваны стать кем-то важным на земле. И это будет так. Но сегодня я хочу назвать эту проповедь так. Научитесь думать грандиозно. Вы знаете, почему вы должны научиться думать грандиозно? О себе и о своем призвании и о своей жизни на земле вообще. Это потому, что мене из обыкновенных людей, мене из обыкновенных людей, мене заурядные люди, мы особенные люди. Если вы рождены свыше, если Иисус вошел в ваше сердце, если вы покаялись в своих грехах, если вы служите Господом, Иисус отдал жизнь свою за вас, если Он избавил вас от ада, от жизни, от мира греха, от царства тьмы, и привел вас в царство света, и ваше имя написано в книге жизни. О, вау! Вы не можете быть обыкновенным человеком больше. Представляете, что за вас не просто фантастично, где-то абстрактно. За нас умер Иисус. Иисус умер за мир. Мы не так тоже с вами говорили раньше, когда мы еще не познали Иисуса настоящего. Но Иисус открылся нам с вами. Он открыл наши глаза. Мы приняли Его смерть, воскресение, оно стало реальностью в нашей жизни. Бог Отец воспринял нас на небо. Иисус подвел нас к ногам Отцу. Он поручил нас Духу Святому. Ангелы охраняют и заботятся о нас. Мы искуплены кровью Его. Пролил кровь Его за нас. Мы не можем быть более ординарными, обыкновенными, заурядными, простыми. Мы не можем быть таковыми больше. Наша судьба теперь – это величественная судьба. Наше призвание теперь – это великое призвание. Наша жизнь теперь должна стремиться к верху и в высоте. Второзаконно, 28 глава, 1 стиха по 13 стих, написано: если ты будешь слушаться глазу Господа Бога твоего и тщательно исполнять все, что написано в этой книге закона, Бог говорит: я клянусь тебе, что я буду благословить тебя. Когда ты выходишь из дома, я начинаю благословить тебя. Когда ты приходишь домой, я сопровождаю тебя благословением. Благословение будет плода чрева твоего. Благословение будет в рабе твои. Благословение будет поле твоя. Благословение будет плоды земли твоей. Ты будешь окружен благословениями. И ты станешь великим на земле. Куда я тебя веду? Ты станешь великим на земле. Куда я тебя веду? Ты станешь великим на земле. Куда я тебя веду? Ты станешь великим на земле. Куда я тебя веду? И говорит: и ты будешь. И наступит. И будет так, что ты будешь головою, а не хвостом. Сколько бы ни было бесов на дороге, сколько бы ни было врагов на дороге, сколько бы ни было противников на дороге, если мы верим Слову Господу, в нашей жизни будут сбиваться только то, что написано в книге. Написано: если ты будешь ходить с
Siate non sluša sa glasu Boga tvojego. Pa sluša se jemu ispunjati sve što napisano v te knjigi. Это все исполнится в нашей жизни. Так что не ограничите Бога вашими скупыми мыслями о себе. Скупыми мыслями о жизни. Ограниченные мысли. Локальные мысли. Думайте и научитесь думать грандиозно. Бог собирается понять вас вещи. Мой водитель, который даже школу не мог закончить успешно. Он поработал со мной какое-то время, ушел, он говорит, я понял, что действительно надо иметь цель в жизни. И в 30 лет пошел поступить в университет. Он закончил школу еще больше, 12 лет или 13 лет тому назад. Он даже не смог сдать экзамен, а тут Божье помощи, помазание Духа Святого. Сдал экзамен, приняли его, он стал одним из лучших студентов. Парень здесь хотел устроиться сюда водителем. Я говорю, зачем тебе устроиться водителем? Тебе только 22 года. Имей перспектив. Ты верующий, ты искуплен, не просто чтобы быть опять рабом. Пошел, его не взяли в университет, он пошел к декану. Говорит, что я хочу поступить, я должен поступать. Бог мне сказал поступить. Говорит, деньги есть? Нет, нет. Что тогда будет? Я не знаю. Хорошо, да, ищите. Бог имеет программы для нас. Бог имеет призвание для нас. Бог имеет перспективы для вас. Несмотря на то, что против вас. Несмотря на те обстоятельства, которые стоят перед вами. Чьим словам вы верите? Чьим словам поверите ли вы? Мы будем поверить Слову Господа. Мы будем поверить Слову Господу. Слушайте. То, как вы думаете, то, о чем вы думаете, то и вы получаете. Человек не может вырастить или подняться больше, чем того, как он думает о себе. Ты не можешь подняться выше, чем твои мысли. Если мы здесь говорим, о, Господь, сделай тебя главой и так далее, ты слышишь проповедь, говоришь, аминь, аминь. А потом ты ходишь домой, ты говоришь, какой это, я забыл, что я верующий, какой я... Ну, у меня ничего, наверное, не получится. То, что ты думаешь, то ты и есть. Откройте, пожалуйста, притчи со мной. 23 глава притчи, 7 стих. Я хочу, чтобы вы меняли ваши думки, мышления сегодня. Все начинается с нашего мышления, с того, как мы думаем. Если наши мысли и мышления не соответствуют Божьей помысле о нас, мы всегда будем где-то там, ползать внизу. Мы будем ползать по жизни, нуждаться. В то время, когда Бог говорит, о, жаль, я же имею великую судьбу для него. Я же его хочу делать великим. Я же его хочу поднять. Я же его хочу поддержать. Я же его хочу сделать человеком. А он не соглашается с моими мыслями. Мужчина, куртка, светлая куртка. Вы видите меня? Поднимите руку. Не, там сзади. Вова, он смотрит на девушку сейчас. На него указывает, он делает вид, что он не слышит. Вова, вот, да. Сколько вам лет? Что-то не похоже. Что вы до сих пор еще не выяснили, что когда говорят, там тут в зале не устраивают свою дискуссию. Вы же мешаете человеку слушать. Все. Притчи 23, 7 стих. Потому что каковы мысли
duše его, душе человека, каковы мысли в душе его, таков и он. Алло, слушайте еще раз эти слова. Вы еще не поняли? Библия говорит, потому что каковы мысли в душе его, у каждого из нас есть мысли, таков и он. Получается, что большинство людей в этом мире обманщики. И самообманщики. Причем обманывают и себя, и свою судьбу. Потому что Бог-то знает истину. И мы должны знать истину, что мы с вами не являемся то, как мы представляемся публике. Мы с вами не есть то, как мы говорим, чтобы люди впечатлялись. Мы с вами не есть то, как мы создаем впечатление о себе. Факт, а есть факт, что каковы мысли у него, таков он. Человек. Вы есть не то, как вы рисуете. Вы есть не то, как вы стараетесь убеждать людей делать вид. Все равно вы есть кто-то. Вы есть то, какие у вас мысли. Какими мыслями вы живете-то? Какие ваши мысли? Чем вы живете? Вот этим вы и есть. Я хочу говорить эти слова в направлении нашего призвания. Это месяц призвания. Я хочу говорить это не в направлении того, чтобы мы жили в свято, которое это тоже нужно. Потому что если ты в душе, одни думают мысли, думаешь мысли, а в сердце Бог-то видит. Значит, мы с вами возвращаемся в исходное место, исходное положение. Но Бог-то все видит. От него ничего не скроешь. Мы можем обмануть некоторое время, но мы не можем обмануть всех все время. Особенно Бога. Он все знает. И это тебе тоже известно. Так что очень важно, о чем мы думаем. Чем мы живем. Даже мысленно. Когда мы говорим о призвании, многие из нас не обеспокоены. Почему я не получается мне стать таковым, как Бог хочет, чтобы я стал? Почему? Я исповедую, может быть. Я это говорю. Или я слышал проповедь об этом. Но почему не получается мне? Потому что когда вы соглашаетесь с тем, что Бог говорит о вас, вам нужно не только согласиться об этом умственно, а вам нужно это взять и пустить чуть-чуть глубже в сердце. И позволить себе размышлять об этом. Чтобы это стало вашей мысли, ваша мечта, ваша цель, ваше стремление. И когда вы думаете об этом, вы живете этим, то, чем вы живете, тем и являетесь. Этими местами многие из нас мы пришли из мира в церковь. Вы знаете, когда мы с вами были в миру, всякие гадости в голове, правда? Лучше не вспоминать. Но многие из нас мы пришли в церковь, но эти гадости продолжают управлять нами.
эти мысли, нездоровые, порнографии, всякие ерундовые фильмы, еще продолжают руководить нами. Вместо того, чтобы мы с вами начали думать теперь о перспективе, о призвании, о серьезных вещах, о том, кем я стану в жизни, о том, какое Божье призвание на меня, о том, как я могу влиять на мой мир, о том, как я могу поменять жизнь людей к лучшему, о том, как я могу реализоваться как человек, о том, как я могу помочь людям, которые вокруг меня, сложиться, состояться как личности, о том, как я могу максимально использовать свои дары, свои способности, свое призвание, о том, что я должен делать сегодня, чтобы делать кому-то добро, что я должен делать сегодня, чтобы я улучшить и приблизился больше к своему призванию, чтобы думать о том, как я буду жить 10 лет сегодняшнего дня, 5 лет сегодняшнего дня, как я. Вы знаете, многие из вас, и многие из нас, мы часто думаем, что у нас много времени. У меня много времени впереди. Я еще молодой. Даже если тебя год сейчас, у тебя мало времени. У нас не столько много времени, когда ты очнешься, может быть, тебе уже будет 30 или 40. И ты обнаружишь, что уже поздно начинать. У нас нет времени. Мы должны жить жизнь так, чтобы максимально быть продуктивными. Поэтому нет времени для этих ерундовые мысли, драки, какие-то конфликты, какие-то споры, какие-то разбирательства. Тебе надо состояться в жизни. Тебе надо реализовываться в жизни. Тебе надо думать в этом направлении. Что мне делать сейчас, чтобы стать кем-то завтра? Какое мне семя посеять сегодня, чтобы пожнять завтра? Куда мне лучше вложить в себя свои усилия, свои таланты, свое время? Куда лучше мне вложить свои энергии сегодня, чтобы завтра я могу получить что-то весомое, что-то значительное? Но наша проблема, мы живем двояковую жизнь. Вы знаете, если вы выйдете на улицу или метро, кроме некоторых пьяных или одаренных людей, вы подумаете, что все счастливы. Вы даже подумаете, что все лучше вас. Вы знаете почему? Потому что прежде чем все вышли из дома, они поработали над собой. На зеркале. В зеркале. Перед зеркалом. Привели себя в определенное впечатление, порядок, чтобы выйти на улицу и создать впечатление, что я вот такой, какой и они никогда не были. А внутри мысли ужасные. Думают, как бы справиться с собой. Однако Библия говорит, каковы у него мысли в душе его. Несмотря на те картины, которые он рисует, каковы мысли у него в душе его, таков он есть. Значит, нам надо начинать уделять внимание самому главному – мыслям. Какие должны быть мои мысли, чтобы я состоялся в жизни? Мои мысли должны быть мысли великие, великолепные. Что вы сказали? Какое слово? Грандиозные в отношении своей жизни. Я должен думать грандиозно. Тогда у меня не будет времени для детского садика. Для ерунды жизни.
Представляете, не которые люди могут собраться и сидеть в компании, 3 часа болтать, ни о чем не говорит, целый день и рассайтись. И поспать, и проснуться, опять ищут куда болтаться. Жизнь слишком ценна. Поймите, что согласно Бытие 1 главе, Бог создал нас целью. Бог создал тебя целью, с определенным призванием. Ты сюда пришел на землю с задачей. Ты пришел сюда на землю с задачей. Ты должен выполнить определенные задачи здесь, на земле. Что ты скажешь Творцу? Что ты скажешь Ему? Что ты скажешь Богу? Мы созданы, чтобы осуществляться. Мы созданы, чтобы состояться. Мы созданы, чтобы выполнять Божье изволение, Божье призвание на нашей жизни. Первое Петра. Многие из нас, может быть, до того, как мы будем прочитать 1 Петра 2 глава 9 стих. Многие из нас, мы думаем, что я никто. Куда мне думать грандиозно? О чем вообще мне думать грандиозно? Почему мы учимся? Почему мы приходим на проповеди? Поэтому мы приходим на проповеди. Поэтому мы ходим в школу. Поэтому мы учимся в университете. Чтобы мы могли иметь максимум мыслей. Максимум фантазий, если вы хотите. О себе. И чтобы мы могли следовать за ними, за этими мыслями Божьими, и верить, что мы осуществим их. 1 Петра 2. Я хочу вам показать 4 вещи, качества, кто вы есть. 4 достоинства, которые у вас есть. 1 Петра 2:9. Помните, каковы мысли у него в душе, таков он. Как я должен думать, чтобы состояться в жизни? Как я должен думать, чтобы я исполнил то, к чему я призван? Каковы мои мысли? Тогда какие должны быть мои мысли? Алло. Наши мысли должны соответствовать Божьим мыслям о нас. Что думает Бог обо мне и о вас? Если вы спасены, если вы покаяли в своих грехах, Бог, допустим, называет вас святым. А вы думаете о себе, в то время, когда вы думаете о себе, я никакой, я такой грешный, Бог уже называет вас святым. А вы тратите время, чтобы мучить себе голову и оставаться в депрессии? Ты говоришь, я еще не такой, как я должен быть, и так далее. В том-то и дело, поэтому Бог тебя назвал святым, чтобы ты теперь мог видеть это как твою планку, как твоя цель. Бог меня назвал святым, и я иду к этому. Я вижу тебя соответственно. Я привожу свою жизнь такой же порядок. Не нахожу в депрессию, что я не святой, я такой несовершенный. Конечно, я отошел от этого. Я иду к тому, как Бог меня назвал. Я это осуществляю. То же самое, как мы чувствуем себя, мы думаем, я такой слабый, не могу ничего делать. А Бог говорит в это время, все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Бог говорит, ты все можешь в укрепляющем тебя Иисусе Христе. А ты думаешь, я еще такой слабый, я еще... Ты можешь вот так прожить всю свою жизнь, умрешь, а потом ты скажешь, Бог спросит тебя, почему ты не сделал? Потому что я такой слабый. Дурак, я тебе сказал, что ты все сможешь во Христе Иисусе. Какое там слово я сказал? Надо более культурно, какое-то там есть слово.
Глупый. Да, не вежественный. Вот это культурно. Вот. Ты не вежественный какой. Я тебя назвал, что ты все можешь, а ты говоришь... Поэтому мы не должны смотреть на то, как мы себя чувствуем. Мы смотрим на то, как Он говорит о нас. Бог говорит, ты будешь головой, а не хвостом. Ты говоришь. И Бог спросит, почему ты не достичь до головы? Ну, потому что у меня возможность не было. Какую возможность? Я тебе сказал, ты головой будешь. Идти к этому, верь в это. У меня врагов много. Плевай на врагов. Или как? Это тоже плохое слово, да? Да? Это плохое, да? А как лучше говорить тоже культурно? Плюй на... Игнорируй. Не идет, это не то. Пренебрегай. Что пренебрегай? А? Как это ты слабый? Когда я говорю, что ты будешь... Какие враги? Тебе надо не смотреть, надо было пренебрегать этих врагов. И смотреть на то, что я тебе сказал, что ты станешь. Бог говорит, допустим, что... мы говорим, допустим, Богу, о Господь, у меня столько много проблем, у меня нету ни связи, ни родственников, ни... А Бог говорит, я тебе сказал, что верующему все возможно. То есть мы должны соответствовать своей жизни тем вещам, которые Господь говорит. Если Он говорит, что все возможно верующему, а я верующий, когда я буду самый настоящий, ненормальный, глупый, да, вы сказали? Глупый, если я скажу, что я что-то не могу делать. Когда Бог говорит, мы должны соответствовать свою жизнь тому, что Бог говорит. Если Бог сказал, что я могу это делать, я сделаю. Если Бог говорит, что я стану головой, я стану головой. Если Господь говорит, что я буду первым, я буду первым. Если Бог говорит, что я святой, я святым. Я буду жить святую жизнь. Если Бог говорит, что я праведным, я это верю в это. Я иду к этому, я так себя вижу. Я исповедую это о себе. Я только об этом и думаю. Во имя Иисуса. Я думаю о себе как о святом. Я не думаю о себе как о неудачнике. Я не думаю о себе как о слабом, немощном. Я думаю о себе как о том, который все может во Христе Иисусе, укрепляющем его. Я думаю о себе как все, который все можешь, потому что я верующий. Я думаю о себе как о том, который будет головой, потому что я во Христе Иисусе. Я думаю о себе как о том, который будет первым, а не последним. Во имя Иисуса. Бог сказал, я согласен с ним. Об этом я думаю, это и будет в моей жизни. А так мы с вами думаем больше о том, что мы есть. Временно, вместо чтобы привести свою жизнь в соответствии тому, как Бог хочет, чтобы мы были. Он уже, слушайте сюда, если Бог говорит, что ты можешь что-то, это значит, что все потенциалы состояться и быть этим у тебя уже есть. Потому это значит, что Он все это вложил в тебе. Твое дело теперь поверить в этом и идти к этой цели. Допустим, посмотрите здесь, 1 Петра 2:9. Но вы, друзья, вы, друг, род избранный. Вы можете себя поверить. Это первое то, что вы должны знать о себе. Напишите первый пункт. Я должен думать великолепно, или как вы сказали, грандиозно о жизни, о себе. Потому что, во-первых, Бог говорит, что я род избранный. Я это веру. О чем я тогда думаю? Я не думаю о том, что в нашей семье никогда не было миллионера. В нашей семье никто никогда не закончил институт.
Меня никто не берет замуж. Бог просто, наверное, режет себе зубы там, эти губы, что Боже кусает себе губы. Что он делает? Посмотри. Я же говорю ему, что он род избранный. Не просто он говорит нам, это не только слова, но это же факт. Посмотрите в Киев, 3 миллиона человек, может быть больше. Из них, почему именно до тебя дошло, что есть спасение во Христе Иисусе? Почему именно ты был спасен? Почему именно тебя Бог нашел? Это потому, что ты род избранный. Другие слушают проповеди каждый день, каждый день. Они слушают, но ничего не понимают. Слушают проповеди, эти негры или эти иностранцы, что они тут? Ведь приехали американцы заработать у нас деньги все-таки. Вот что они думают? Или они думают, куда мы опустились туда, что негры учат нас? Вместо чтобы принять спасение, они об этом думают. А до тебя это дошло сразу. Ты что вы думаете? Вы думаете, что вы заслужили спасение или что ли? Никто из нас не выбрал Бога, чтобы Он спас нас. Мы не заслуживаем это спасение. Мы же не выбрали, чтобы мы спаслись. Есть люди, которые умнее нас, и они не спасены в Киеве. Есть люди, которые богаче нас, и они не спасены в Киеве. Но по Его великой милости Он избрал нас. И вместо того, чтобы мы думали об этом, что я род избранный, я думаю о том, что не получается. Какие у него мысли, таков он. Ты не есть о чем, что ты говоришь в церкви, поешь. А самом себе думаешь, приходишь домой и думаешь наоборот. Ты есть не то, что ты сделал 15 минут в церкви, а что ты думаешь. Чем твое сердце питается и переполнено. Ты есть не только то, что я проповедую, со всеми соглашаешься. А потом приходишь домой, все забил. Все забил. Опять в старом своем тарелке варишься. Поэтому, если надо слушать от 100 раз, от кассеты, играть с утра до вечера, чтобы мысли твои, потому что реальность того, то, что исполнится в твоей жизни, не то, что ты думал 15 минут или молился. Каковы мысли у него, таков он. Не то, о чем ты молился, не о чем ты пел, не о чем ты слышал, о чем ты думаешь. Веришь ли ты в этом достаточно, что ты род избранный, чтобы довериться Богу и чтобы настаиваться на этом, что я род избранный. Если я род избранный, я должен быть лучше, чем всякого грешника в этом городе. Если я род избранный, Иисус меня избрал, Он избрал эти миллионов, моя жизнь улучшится. Я поднимусь. Чем мне надо заниматься для этого? Куда мне надо идти? Как мне надо молиться? Куда мне стремиться? Если я избран Богом, значит и на земле я состоюсь. Если я избран Богом, значит и на земле я поднимусь. Если я избран Богом, значит я состоюсь. Я буду главою, а не хвостом. Я буду первым, а не последним. Аллилуйя. Вы, Бог говорит. Это не я написал. Бог говорит. Ты, если ты попал ко Христу, несмотря на то, через чего ты попал, через наркоманию, через если тебя раньше считали отбросом общества, ты теперь лучше все их вместе взятые. Потому что ты искуплен кровью Иисуса. Потому что ты избран самим Богом. Вы род избранный. Это первым, о котором вы должны думать о себе. Это первое, с чего вы должны начинать думать и строить свою жизнь в соответствии с этим. Строить свою жизнь в соответствии того, что я состоюсь, я исполню свое призвание, у меня призвание, потому что я не могу быть избранным только ради нечего. Я не могу быть избранным только ради так, чтобы я опять жил таким же образом, как ты жил в миру без избрания.
Te избран, чтобы ты опять был проигрыше. Или еще хуже, чем ты был до избрания? Нет! Твоя проблема в том, что твои мысли не соответствуют мысли Бога. Ты еще думаешь, но у меня все-таки не получается. Но я жду, когда изменятся ситуации. Тогда я буду знать, что действительно я избран. Видите. Вера-то есть и уверенность невидимом. Вот это, что я избран, это есть и невидимом, в чем твоя уверенность должна быть. Именно в том должны быть твои мысли. И когда твои мысли и твоя вера утверждена на этом невидимом, который Бог говорит, тогда оно приходит в видимости и состоится в твоей жизни. Вы не поняли меня? Это первое о себе, что дает вам приставка или базу, что дает вам базу думать великолепно, или что мы говорим, грандиозно. Научитесь думать грандиозно, потому что вы избраны. Во-первых, во-вторых, научитесь думать грандиозно, потому что согласно этому Петра, 1 Петра, 2 главе 9 стих, вы не просто избраны из миллионов, но вы еще царственное священство. Друзья, мы призваны Богом царствовать на земле. Я не знаю, хотите ли вы это или не хотите. Я говорю вам Слово Божие. Если Христос живет в вас, если вы искуплены кровью Иисуса, вы самые сильные люди на земле. На Украине нет сильнее людей, которые искуплены и спасенные кровью Иисуса. Нет просто сильнее людей. На земле вообще, не только на Украине. Христиане, настоящие христиане, самый сильный народ Бога, на земле. Почему? Потому что мы можем призывать руку Божию. Мы не ограничены нашими возможностями. Мы не ограничены нашими мускулами. Мы не ограничены нашими деньгами. Мы не ограничены нашими связями. Мы имеем связи в небесных местах. Мы имеем связи у Бога. Мы имеем связи на небесах. Мы имеем связи на небесах. Нам дано царственное поручение. Мы должны быть здесь на земле, ходить, строить свою жизнь, смотреть на ситуации, как цари. Бог говорит, вы царственное священство. Церковь – это священство. Вы есть Божьи священники, царственные. Вы цари, вы цари, вы цари. Когда мы говорим о том, что думайте великолепно, думайте грандиозно, это значит, ваши мысли должны быть царские. Вы должны думать, начинать думать о себе, как о царе. Царь. Есть царь не потому что, не из-за того, что он имеет или не имеет. Да, царь обязательно имеет и владение, и деньги, и людей. Но он сам, прежде всего, не из-за этого, а потому что он посажен на троне. Друзья, потому что вы посажены Богом в небесном троне, согласно Ефесянам 2:6, поэтому вы должны иметь, и вы имеете право, как цари, иметь все, что принадлежит священнику, царям. Поэтому, когда вы должны думать, если я царь, что должно соответствовать мое положению? Если я царь, что должно подкреплять мою позицию? Если я царь, что мне не хватает, как священник? Мне не хватает авторитет или власть? Мне не хватает деньги? Вы начинаете думать об этом. Просить этого Бога, провозглашать это. Я думаю, а те, которые первый раз в нашей церкви сегодня, наверное, они думают, Боже, что тут уши от них? Кем они тогда станут? Я даю вам 10 лет. И я говорю, как пророк Божий, на основе Слова Божьего,
Это есть то Библию, которую учили в Америке, и Америка стала такой, как она стала. Это есть то Библию, которую учат в Африке, и Африка поднимается. Это есть ту самую Библию, которую поднимает всякий народ. Великобритания поднялась, потому что она несла тогда Библию. Это есть то, что поднимает народы. Написано, праведность возвещает. И я говорю, через 10 лет, Махалабоко, Сикете, Махамуко Морондо. Этот народ, который сейчас из беднейшего в обществе, из среднего в обществе, никто не знающий и ничто не знающий. Если мы будем жить по этому слову, я свидетельствую именем Господа, что через 10 лет самыми важными в обществе будут из этой церкви. Именно из церкви Божьего. Потому что написано, трава увянут, луна умокнет, но солнце зайдет, но слово Божье не пройдет, не исполнено. Все пройдет, но Бог, всякое слово, которое Он посылает, не возвратится к Нему тщетою, она исполнит предназначение, зато она посланная. Друзья, но для этого Бог говорит, если вы будете тщательно исполнять то, что я говорю. Если вы были вором раньше, если вы еще продолжаете думать о себе как о воре, вы и останетесь вором. Но если вы были вором, алкоголиком или наркоманом, начните тебе думать о себе как о царственном священстве. Я священник, я святой, я живу святую жизнь. Я царь Божий, я царь святости, я царь правды, я царь праведности, я царь, который, потому что я живу соответственно его мысли обо мне, и тогда я могу быть таким, как он говорит, я был. Чтобы я был. Помните, вы можете думать грандиозно о себе, потому что вы избраны. Из 50 миллионов на украинцев, почему до нас дошло? Ну почему? Только миллион христиан настоящих, возрожденных на Украине. Почему до нас дошло? Потому что мы избраны. Вот вам факт. Во-вторых, мы цари. Ваше призвание это царственное призвание. Если вы работаете сегодня водителем, и вы думаете только о том, что я водитель. Вы останетесь водителем всю жизнь. Но каковы у него мысли, таков он будет. Значит, начните соответствовать ваши мысли, вашим предназначением. Через 10, через 5 я буду не водителем, я буду иметь автомагазин, авторынок. Если вы секретарь, я не буду просто сидеть и писать книги. Нет, я буду иметь свой офис через 10 лет. То есть какие мысли у тебя будут, так и будет, так и сложится. Это не будет автоматически. Ты должен думать соответствие с Богом, а потом трудиться в этом направлении, и этим самым ты исполняешь твое призвание. Но, конечно, если твое призвание это быть водителем, то лучше остаться там. Но если твое призвание идти выше, надо идти выше. И нет ограничения для Божьего призвания. Божье призвание всегда расширяется. От лучше, он говорит, от славы в славу, от славы в славу, от славы в славу, от славы в славу. Вот его предназначение для нас. Аминь. Так, дальше. Третий, почему вы можете думать великолепно о себе? Он говорит, вы люди, вы народ святой. Друзья, мы народ святой. Мы народ святой. Поэтому мы не грешим. Поэтому мы не колемся, поэтому мы не пьем, поэтому мы не обманываемся, поэтому мы не изменяем жены и мужа, поэтому мы живем нормально, потому что мы знаем, кто мы. Мы были таковыми. Пить. Никакого героизма нет в этом. Пить. Мы все пили раньше. Вот не пить. Попробуй самому сделать это. Поэтому мы не пьем, не потому что мы такие хорошие, но потому что Божья милость пришла к нам. Он спас нас. И Он дал нам способность не быть такими. Он может и вам дать способность не быть грязным и не быть дешевым. Мы люди высокого класса. И если мы такие, и мы живем свято так, на высоком уровне, то наша жизнь тоже должна быть на высоком уровне.
должна быть порядок, должно быть послушание Богу. Мы двигаемся с Ним, мы делаем то, что Он говорит нам. Мы слушаемся Ему. То его, почему мы можем думать великолепно о себе? Потому что мы святой народ, я не грешник. Я уверен об этом. Я наоборот освобождаю людей от грехов. Я уничтожаю греха. Я призван покончиться с грехом. Вот наше призвание. Мы призваны принести конец греху. И мы это делаем. Мы распространяем праведность Божию. И этим поканчиваемся с грехом. Мы разрушаем и уничтожаем грех в нашем обществе. Мы есть агенты Божьи по уничтожению греха и освобождению грешников. Из-за этого мы можем стать на пьедестале Божьей. Мы можем стать высоко. Мы можем повелевать духовный мир и будет слушаться нам. Мы можем говорить ангелам, и они будут бегать туда-сюда, чтобы слушаться и исполнять слово наших уст. Мы можем говорить от имени Бога, и Бог будет подтверждать наши слова. Потому что мы святой народ, мы как Он. Потрясающая вещь. Вот почему мы можем думать великолепно и как грандиозно о себе. Дабы возвещать совершенство, вы люди взяты в удел. Поймите, написано, вы люди взяты в удел. Мы взяты в удел. Мы не просто обыкновенные люди, которые просто не знают шемали. Человек, который взят в удел, это значит, что он есть человек предназначения. Он есть человек цели. Друзья, вы не просто живете в этом мире. Ну, поживу. Уже 30 лет. А я не когда? А я не узнал. А я не понял. Просто туда блуждаться, туда-сюда. Пробуюся там. Пробуюся там. Пробуюся. А да, я сейчас сколько? Мне уже 60 лет. А когда успел? Не знаю. Нет. Бог говорит, вы люди взяты в удел. Вы люди предназначения. Вы люди цели. Вы люди, которые были призваны Богом специально, чтобы исполнять какие-то призвания, какие-то цели в этой жизни. Поэтому мы приходим к Богу, чтобы у Него только выяснить, какие твои мысли обо мне, какие твои призвания обо мне, что я, для чего ты меня создал, для чего ты меня призвал, что я должен сделать в этой жизни. Когда мы это находим, и мы идем в этого. Я, допустим, думал, я был молодым человеком, я хотел стать доктором философских наук. Поступил в университет, и начал гнаться за, не потерянным дипломом. Оказывается, Бог вообще очень я стал священником, проповедником. Я думал, никогда в жизни. Но только когда ты находишь твои цели в жизни, тогда ты осуществляешься. Тогда ты счастливый человек. Пока ты не найдешь твои цели, призвания в жизни, ты просто ходишь по мукам. И столько у тебя будет муки будет у тебя куча в жизни, если ты не будешь знать твое призвание. Потому что ты будешь набивать шишки. Потому что если ты призван быть бизнесменом, а ты работаешь врачом, не принесет тебе радость. А если ты призван быть врачом, а ты работаешь бизнесменом, никак. Ты не будешь счастливый. Каждый должен найти свое призвание. И как это ты можешь найти у Бога. И каждое призвание имеет цель. Если я призван быть бизнесменом, должна быть цель. Для какой цели? Чтобы я мог заработать деньги для распространения его царства. Для спасения людей. Для принесения милости, радости, улыбку людям. Должна быть цель. Для какой цели ты живешь? Вот об этом речь идет. Что есть мы люди взяты в удел. То есть мы люди, не просто которые пустое существование, чтобы веселиться, не которые люди, они так и живут. Просыпаются утром, куда погулять сегодня? Саша, Лариса, куда погулять? Погуляли, поспали, проснулись. Опять покушали, проспали, погуляли. Они живут, и следа не остается на земле. Вся трава лучше их. Они нарожали какие-то детей. А там что с ними будет, не знаю.
No este spasene Isusom. Este najdine Bogom. Bog gavary ve Boże nie takie ludzi. Bog gawaristo ve ludzi wzięcie wudel. En dat is to ludzi, которые призваны, чтобы осуществлять конкретные, определенные призвания. Поэтому думай грандиозно о себе. Научись думать грандиозно о жизни. Научись думать о самом лучшем о жизни. Научись подниматься. Не думать о маленьком, о том, что маленький. Но мы спасители душ человеческих. Мы поставлены царями на земле. Мы, Бог поставил нас судьями на земле. Подумайте об этом. Бытие 1 глава, 27 стих. Написано, Бог сказал. Написано, и сотворил Бог человека по образу своему и по подобию своему сотворил их. Мужчину и женщину сотворил их. Ага. Алло. Вы слушаете? Представляете себе, что Бог создал вас по образу и подобию? Если Бог вас создал по образу и подобию своему, невозможно, чтобы вы были просто для нечего созданы. Бог создал нас в своем классе. Если вы прочтете 20 стиха 1 главы, там написано, Бог создал все по образу, по роду своему. Написано, Он создал, кто-нибудь откройте, Он создал животные, каждый животное по образу своему, по роду своему. Когда Он создал корова, все коровы должны быть коровы, по роду своему должны производить. Когда Он создал, не знаю, собака, все собаки по роду своему. Ты увидишь собаку, ты знаешь, что сразу это собака. Ты видишь, корова, ты знаешь, что сразу это корова. Все Бог создал по своему роду, по роду своему. Но когда Он создал человека, Он сказал, давайте создадим человека по роду нашему. Это значит, Бог имеет цель для человека, чтобы мы были как Он. А кто такой Бог? Поэтому мы изучаем Библию, поэтому мы изучаем проповеди, чтобы мы могли знать, как Бог. Бог – это Бог богов. Бог – это царь. Бог – это Господь. Это значит, Бог имеет цель для всех нас, чтобы мы господствовали, чтобы мы состоялись, чтобы мы были как Он, чтобы мы приносили людям мир, чтобы мы приносили людям радость, чтобы мы приносили людям, любовь, чтобы мы были как Бог. Любили людей, поднимали людей, созидали жизни людей. Он сотворил нас, чтобы мы были как Он. Люди, которые сострадают, которые разрушают дела дьявола, которые убивают всякие дела дьявола из жизни человека, которые освобождают людей. И Бог господствует, чтобы мы господствовали на земле. Если собаки справились со своей задачей, они производили все по роду своему, все собаки похожи, то мы должны быть похожи на него. Давайте станем. Так что начните думать, как сам Бог думает о вас. Начните думать, как сам Бог думает о вас. Начните думать, как сам Бог думает о вас. Сегодня этот месяц, это есть месяц призвания. Давайте закроем наши глаза на некоторые минуты, секунды. Закройте ваши глаза, пожалуйста. Давайте преклоним наши головы перед Богом, благоговением. Давайте будем просто молиться и думать, секунды, 3 минуты, 2 секунды. Будем думать. Подумайте. Я хочу, чтобы ваши мышления изменились. Начните думать о самом лучшем, о самом великом, о себе, о том, что я состоюсь в жизни. Бог призвал меня не просто так. Подумайте о своей жизни. Какое ваше призвание? Как вы состоитесь? В чем вы хотите состояться? Уверены ли вы вашими мыслями, что вы состоитесь в жизни?
Уверенный левей, в ваших сердцах, именно в ваших мыслях. Потому что каковы они думают, каковы мысли у него, таков он есть. Именно твоими мыслями. Знаешь ли что ты род избранный? Что ты человек взят в удел? Что ты не просто так живешь на земле? Что ты исполнишь твое призвание? Что ты поможешь людям? Что ты исполнишь то, к чему Бог тебя призвал? Послушайте, что Он говорит о вас. Если ты, когда перейдешь за Иордан, будешь слушать глаза Господа Бога твоего, тщательно исполнить все заповеди Его, которые заповедуют тебя сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли. Веришь ли ты в этом своем сердце, что Бог тебя, нас с вами, поставит выше? Подумайте об этом. И в каких мыслях, в каких делах ты хочешь быть выше? Веришь ли ты Богу, что Он не лжец, что Он не обманщик, что Он желает поставить тебя выше, как Он и сказал? Он говорит, и придут на тебя все благословения. Если ты будешь слушаться глаза Господа Бога твоего. Благословен ты в городе. И благословен ты будешь на поле. Он благословит твои дела, твой бизнес, твое дело. Несмотря на проблем, несмотря на законы, несмотря на экономику, несмотря на законодательство, несмотря на то, в какой стране ты живешь. Бог сказал. Теперь он ждет ответной реакции. Поверишь ли ты? Скажи, давайте будем говорить с ним. Я верю в тебя. Я состоюсь. Не, каждый просто молится сам по себе. Не надо повторять за мной. Возьмите за одно слово, возьмите за какое-то слово. Он говорит, благословен ты будешь в городе. Благословен плод чрева твоего. И плод земли твоей. И плод скота твоего. И плод твоих волов. Благословен ты при входе твоем. И при выходе твоем. Благословлены житницы твои. И кладовые твои. Паразит перед тобой, Господь, врагов твоих. Мыслями, веришь ли ты, что Бог паразит перед тобой, врагов твоих? В твоих мыслях, веришь ли, что Господь паразит восстающих на тебя? В твоих мыслях, веришь ли, Господь сделает так, чтобы одним путем они выступили против тебя, а 7 путями убежали от тебя? В твоих мыслях, внутри тебя, потому что каковы мысли у него, такие он есть. Веришь ли ты, что Господь пошлет на тебе благословение? Во всяком деле рук твой. Веришь ли, что Господь поставит тебе народом твоим его? Веришь ли ты, что Господь даст тебе изобилие во все блага? Веришь ли тебе, что Бог тебе даст изобилие во все блага? Что ты не останешься внизу лестницы всю жизнь? Что ты поднимешься? Что твои дети поднимутся? Что твой род поднимется? Что ты состоишься? Знаешь ли, то, к чему ты призван? Попросите у Бога, чтобы Он открыл вам будущее, ваши глаза, ваше призвание. И держите за этим, что я знаю, я состоюсь. Если нужно ради этого поступить, я поступлю. Если нужно для этого учиться, я буду учиться. Если нужно ради этого, чтобы что-то делать, я это сделаю. Потому что я все могу в укрепляющем меня. Веришь ли ты, что ты все можешь? То, что Бог говорит, что ты можешь? Веришь ли ты, что ты исполнишь то, что Господь запланировал для тебя? Что ты не просто будешь сопровождать других людей по жизни. Что все Божьи намерения от тебя исполнятся. Бог
Bog говорит, род избранный. Ты избран, чтобы стать великим. Ты избран, чтобы стать незаурядным. Ты избран в своем единственном качестве. Единственном количестве. Ты единственный такой. Нет подобного тебе и не будет. И ты единственный, кто исполнит это призвание. Если ты его не исполнишь, никто другой не исполнит его. Соберись, дорогой. Поверься Господу, дорогой. Не просто здесь в зале. Но пускай это будет твои мысли. Каждый раз. Потому что какие мысли, именно таковыми мы становимся. Чтобы это жило в тебе. Какие твои перспективы на 5 лет отсюда? 10 лет отсюда? Бог способен делать. Может быть, оно невероятное сегодня, но Бог способен это делать. Я африканец, темнокожий, который не любит в обществе. Когда Бог мне сказал, что ты будешь здесь пастором, я говорю, Господь, никогда в жизни. Куда угодно, в Америку, в Англию и так далее. Там негров больше. Но тут не получится, Господь. Он говорит, кто тебе сказал, кто кого учит. Кто кого учит. Может быть, ты тоже сомневаешься, но кто кого учит? Если Бог тебя позвал, призвал, дал такое поручение, Он способен это делать. Он это вложил в тебе способности, дары, призвание, чтобы это сделать. Все, что нужно, чтобы сделать тебя главой. Все, что нужно, чтобы сделать тебя отличным, отличающимся от других. Все, что нужно, чтобы сделать тебя великим. Он заложил это в тебе. Поэтому Он тебя призвал быть таковыми. Скажите, Господи, я верю в Тебя. Поговорите с Ним. Вступите в завет с Ним. Поговорите с Отцом. Если ты работаешь сегодня, это какой целью? Всякая деятельность сегодняшнего дня должна иметь цель. Чему направлена твоя жизнь сейчас? Какая цель? Какая цель? Какая цель? Для чего ты живешь, дорогой? Если цель, которая направлена на твои действия, твои мечтания, твои мышления, твое стремление, не просто эгоистическое. Бог не есть эгоизм. Бог есть любовь. Бог хочет, чтобы мы жили не только ради себя, но и ради других. Чтобы мы дарили другим радость, другим счастье, другим мир, другим гармонию, другим сил в жизни. Вот ради чего мы призваны. Если ты врач, то же самое. Если ты бизнесмен, то же самое. Чтобы распространить жизнь другим людям. Принести радость другим людям, принести выход другим людям, избавление другим людям. Если ты механик, если ты шофер, то же самое, чем бы ты ни занимался, какая цель твоя жизни, какая цель этой деятельности, какова цель, каковы цели твоей призвания, ради чего мы живем, друзья. Мы молимся. Играйте что-нибудь, пожалуйста, мы молимся дальше. Махала мухосукото. Давайте поговорим с Богом. Я вижу цель, Господь. Я вижу цель, Господь. Я вижу цель, Господь. Это есть месяц призвания. Нам надо думать, какое призвание, как нам осуществить это призвание, что нам надо для этого. Если вам надо поступить, вам надо что-то начинать, и у вас нет способности, просите у Бога. У Него все есть. Он поможет вам. Он найдет вам путь.
Ona идет вам дорогу. С ним все возможно. Он откроет пути. Он откроет дорогу. С ним все возможно. С ним все возможно. Если у вас какая-то проблема или какая-то молитвенная просьба или нужды в жизни, поверьте, вам лучше найти Слово Божье, поддержку, подкрепление в Слове и начинать думать правильно, то так, как Бог сказал, что будет. Потому что, поймите, каковы мысли об этой ситуации, что вы думаете, о чем вы живете мыслями, вот это исполняется. Вот почему очень часто мы разочаруемся с вами. Потому что мы молимся об одном, а сами думаем о другом. Мы молимся, чтобы все было хорошо, а сами думаем, что будет все плохо. И поэтому дьявол прибивается к нам. Приведите ваши мысли в порядок. Давайте будем молиться. Давайте будем молиться. Алло. Нету ограничения того, что Бог хочет делать для вас. Нету границы. Без границы. Масштаб того, что Бог хочет делать для всех нас. Он хочет поднять нас. Он хочет разрешить и расширить наши пределы. Все возможно Ему. И Он это сделает. Давайте скажем: Господь, я верю Твоему Слову. Спасибо за откровение из Твоего Слова. Спасибо за Библию, чем мы сможем исправлять свою жизнь, привести в порядок свою жизнь. Спасибо, что Ты улучшаешь нас. Может быть, это и неприятно. Может быть, это и неприятно. Но, Господь, это благо для нас. Это благо для души нашей. И мы верим, что мы состоимся в таком ракурсе, в таком призвании, в такой области, куда Ты призываешь нас. Мы верим в Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте аплодисменты. Положите руку на сердце, пожалуйста, в зале и просите у Бога, чтобы благодать думать так, как Бог хочет, чтобы вас видеть, чтобы Бог вам дал это сегодня. Чтобы вы могли видеть себя так, как Бог хочет вас видеть. Чтобы вы могли идти туда, куда Бог хочет вас вести. Чтобы вы могли осуществить то, к чему Он призвал вас. А вы, которые первый раз, вы тоже попросите, что вы хотите, чтобы Бог сделал для вас. Какие ваши желания? Вы тоже, которые первый раз, если кто-то имеет из вас проблемы с наркоманией, вот здесь есть реабилитационный центр. Можно туда подойти потом. Но вы пока что попросите у Бога, в чем вы нуждаетесь. Хорошо? А потом мы будем еще помолиться за вас. В зале тоже. Просто просите Господа, чтобы Он помог вам быть таковыми, которые вы должны быть. Он хочет, чтобы вы были. Мы молимся. Господь, я благодарю Тебя за сегодня, за Твое Слово.
Kato je жизнь и истина. Дай нам благодати силу сегодня, чтобы на этих людей зашло Твой Дух Могущественный. Чтобы мы могли видеть себя, как Ты нас видишь. Чтобы мы могли думать и привести свой мысли в порядок. Соответствовать своей воле, Твоим словам. Потому что каковы мысли у Него, таков Он. Мы хотим быть похожи на Тебя. Чтобы наши мысли отражали Тебя. И чтобы наша суть могла быть суть и содержание Твоей сути, Твоего содержания. Очисти нас, подними нас, укрепи нас. И чтобы исполнились все мысли, все помышления сердца каждого, чтобы мы прославили Тебя во славу Иисуса Христа. Господь, мы верим, что Ты уже услышал нас. Тебе слава и хвала. И какие бы ни были проблемы у этих людей, которые первый раз, Господь, я прошу.